Это джунгли. Рейнфорест. Сегодня мы в Рейнфоресте. Тут очень душно. Тут очень много всяких растений. А ну можно, чтобы мы еще попали? Вау. Нет, ты фотку делай, ты сейчас тоже делаешь. Как обезьяна делала? Ой, смотри на маму. Как делала обезьяна? Оль, как обезьяна делала? Вот. вот так. Здесь нереально душно. Ой, ой, ой! А обезьяна вот пробежала. Побежала наша обезьяна. Пока обезьянка, пока, Поль, скажи, пока обезьянке. Чтобы вы понимали, это рыбина. Она больше, чем человек. Огромная какая-то штука. И есть еще такие кругленькие Вот они. Вот они. Вот они. Вот а сверху, а сверху вот такая красота. Попугай понятного размера рубины, скаты, огромные попугаи, джунглевая атмосфера, влажность, жара и что-то это это что-то невероятное. А вот эта рыба самая страшная для меня, вот у нее такое лицо, она на поверхности, и она какая-то зубатая.